В мой сервис часто обращаются с моторами, которые получили перегрев. Как этого избежать? У лодочного мотора вот с этой стороны имеется контрольная струя охлаждения, которая выходит отсюда при работающем моторе в воде. Чтобы избежать перегрева двигателя, необходимо периодически оглядываться назад и следить за контрольной струей. Если вы будете это выполнять, то перегрева у мотора не случится. И опять же, он прослужит вам долгие годы.